Даже великие отцы и матери, которые посвятили свою жизнь своей семье, как царь Давид, допустим, и Соломон, они были несчастливы в конце. Потому что их дети так и не осознали величие того, что сделали предки. Пример Америки, 60-е годы, потряс весь мир. Мое поколение помнит об этом. Эти книги мы читали про Америку. Они в Советский Союз, эти книги допускались через цензуру. Что такое кризис империализма? Вот, смотрите, богатые дома, небоскребы, вот такая цивилизация. Они купаются в шампанском. Они создали самую, наверное, богатую цивилизацию в мире, Америка. А какой результат? Хиппи и наркоманы. О, какой интересный был. Целое поколение погибло. Можете представить людей? А как это связано? Такой успех, смотрите, и вот вдруг вот такой странный результат. Почему-то люди были не удовлетворены этим богатством, вот этой вот работой. А Лев Толстой это объяснил, говорит, что человек для своего удобства построил целый конвейер из этого общества для комфорта. Конвейер. Нажать кнопку только, и вы обеспечены. Но нажав кнопку, он теперь не может сам отойти от этого конвейера. Эти молодые люди думали, а что, мы так и вот будем около этого конвейера стоять, вот так вот до смерти просто работать бессмысленно? А как же счастье? А как же свобода? А как же любовь? Вот они так себя называли, дети цветов, свободная любовь. Они ходили обнаженными там на своих фермах, общество сколачивали такие, принимали наркотики, надеясь познать себя, вот этот вот свой дух, вот это вот свое счастье через чакры, открытие чакры, через наркотики. И они просто гибли. Они с наркоманами. Может быть, вы знаете исторически, что Тимоти Лири в то время изобрел ЛСД. Оно было узаконено. Да, никто не подозревал в этом опасности. ЛСД был синтезирован для психоделических опытов, который проводил Тимоти Лири, и он руководство, такие книжки издавал вместе с этими дозами наркотиков в киосках. Каждый мог взять это руководство, дозировать эти препараты и идти этим путем трансцендентным, так сказать, познавать себя. Это был способ познания себя тогда, в то время. И люди подумали, вот она свобода, ни от чего не зависишь. Ни от общества, ни от денег на это устройство, ни от работы, ни от пенсии, ни от этих вот страховок. Сколько всего сейчас, знаете, нужно делать, где же счастье, где же счастье. А очень просто дозу ЛСД, и началось путешествие внутри себя. Сейчас молодежь нашла какой-то новый способ, химический, говорят, но очень опасный. С ума сходит от какого-то наркотика. В мою бытность они нюхали клей в подъездах. Я видел этих странных подростков. Да, вот вам смешно, а последствия недалеко не смешные. Серьезное дело. И из многих-многих тысяч людей, говорится, «Манушинам сахатришукачиты дати сидае». Древний санскрит. Из многих-многих тысяч людей давали один стремиться к совершенству, то есть к счастью как таковому. Поэтому сначала нужно понять, что же такое счастье. Есть ли оно вообще на самом деле? Спешу сказать правду. В этом мире счастья нет. То есть его не надо искать в мире. Это опять та же тема, видите. Счастье — это я, чистое я. Во мне есть природа, чистая природа. Она есть источник счастья, который вот ожидает этого счастья каждую секунду. Это ее природа. Быть счастливым постоянно. Поэтому мы вот ищем, перескакиваем, мы вот включены в эту жизнь, в поиски во внешнем мире и не находим никогда. Ну вот, помните эту историю мускусного оленя, например. Мускусный олень по весне выделяет мускусы собственного пупка. Это духи, ароматическое вещество. Очень ценное. И когда этот запах мускуса попадает в нос самому оленю, он с ума сходит от него. Так возбуждается. Весна, это называется гон. Весенний гон. Он ищет объект, пока не найдет олениху. И думает, вот мое счастье. Но побудительная причина исходит от него самого. И проецируется на кого-то. Вот что происходит. Мы свою эту внутреннюю природу забытую проецируем на внешний мир. А внешний мир мертв. Так говорят мудрецы. Тело называется асад. Это комок материи, хотя хорошо устроенный. Хитроумное устройство очень, даже биологическое
Машина прекрасно создана природой. Самовоспроизводящая, мы рожаем детей, мы воспроизводим сами себя поддерживаем, у нас тут есть тонкое тело, разум, ум, чувства, мы добавляем себе пищу и так далее, мы организуем общество. Но это все делает материальная природа, не мы с вами, не сознание, не душа, потому что наша душа, наше сознание маленькое даже не может понять, что в теле происходит. Никто не управляет своим телом как нервной системой, пищеварительной системой, кровеносной системой. Оно действует просто по законам природы. Это часть этой огромной природы, мое вот это тело физическое. И все эти тела вокруг это подобны машинам разных типов, где один и тот же водитель того же качества, но в разных машинах совершенно по-разному себя проявляет. И мы называем это мужчина, женщина, дерево, трава, насекомое, не знаю, кого угодно, все живые существа, разные типы машин. А жизнь суть ее одна – это счастье. Все в поиске счастья. Даже микроорганизмы стремятся удовлетворять свои чувства, если у них есть касание какое-то или вкусовые ощущения. Все стремятся к этому, все стремятся взаимодействовать чувствами. И самая организованная машина – это человеческое тело, где очень тонкое устройство, видите, у нас есть память сердца, то есть любовь. Начинаем чувствовать любовь. Любовь – это сосед души. Собственно, душа – это и есть любовь.